домик, который хочешь построить? Поможем Компоту с мамой собрать транспорт для стройки. Перетягивай деталь на место, чтобы установить ее. Спасибо. Надо сказать спасибо. Здорово! Используй предметы из боковой панели, чтобы заправить и обслужить транспорт. Перетяни шланг к бензобаку. Нажимай на педаль, чтобы карамелька заправила машину. Нажимай на педаль, чтобы карамелька заправила машину. Ура! Води по окну, чтобы коржик вымыл его. Здорово! Машина заправлена и готова ехать.